По всей видимости, другий корт уже у нас решили переможься или нет. Так? мы поплачивали, Ну и две трансляции. Одночасно. Удар. Хорошо, Влад. А, вот при подаче. Ну и здесь удобно на... у нас в трибунах также для участников. Можно передохнуть перед играми. Все посмотреть также. Ну и Орешка также старается, чтобы все было доступно и понятно для тех, кто, возможно, в первой видит. Третьей трансляции, третий выход в эфир у нас. Видите, так красиво 8 березня сегодня у нас на календаре и 8.50 час вот тут. И температура 15-17 здесь внутри, ну и за бортом уже также даже было 16 эти два дня. Благодарю за увагу и приеднуйтесь, будь ласка. Дура сякова. Ирина. Влад. Да. Ирина. Аут. Если помилки, то исправляйте, будь ласка. Дякую. Пока-пока.